еды обычно на одном листочке помещается во французском ресторане здесь мне даже не дали возможность выбрать просто сюрприз меню то есть и приносят ты не знаешь у тебя принесут а мы принесли винное меню короче посмотрите сколько страниц винное меню вот для сравнения это вот... это вино белое и шампанское да? дальше это все идут регионы разные там Альзац, Тогда вон Руан, бургундская. Это все бока итальянская. Итальянская тут только они еще запустили иностранное вино, непонятно. А, ну, итальянская тут одно. Теперь розовая. Вот столько розового. Опять же, есть там судест, это юго-восток. Есть вон Опять же, там Бордо, луар, это все розовое, вино мы выбираем, потому что так просто не выбрать, это бургундия и так далее. Все, теперь есть оранжевое вино, розовое вино. И пошло вот уже, ну, это уже демибутиль, ну, это, короче, размеры пошли, там, типа полбутылки, 375. Это магнум, это 150, это да? чуть-чуть. И это что, по бокам. Это только выбор вина в обычном ресторане. еды обычно на одной страничке. Причем на ней помещается все. И закуски, и мясо, и рыба, и десерты, и все на свете. А вина страниц на 20. Так вот выглядят французские рестораны. где можно выбрать только сюрприз меню. Ты не... короче, я не знаю, что я буду сегодня есть, что принесут, что я буду есть. Так, автобусные билеты на сайте работают.